Откуда такой звук? Это невероятно. Вот что значит челлендж $10 в день на двоих. И мы попали сюда. Ого. Only after I remove this and then become very loud. Это что за свист? Я в фильмах такое что-то слышала. Но это невероятно. Невероятно! Водопадик. Вот так вот развлекаются люди, когда нечего тратить, находят такие места, за деньги не купишь. Ага, обалдеть.